Всем доброго утра, всем привет гостям нашего канала, подписчикам нашим. Сегодняшнее утро, как обычно, начинается с кормления птицы, с кормления моих кошек, нашего бойца, у которого отдельное свое питание, подкармливаю я, так как ему сколько не давай, мало. Так, тут у меня битва, как всегда, петух мой накинулся на моего Деда Мороза. Драчун, как и свой папка. Вы, наверное, помните видео у меня, как вот петух все время дрался с индюком. Так вот, это был его отец, который улетел вот вместе с петухом в теплые края. Вот видите, он кидается то на одного селезня, то на другого, хотя веса в нем мало. Вот, наверное, в нем и нет килограмма. Если снять перо, наверное, скорее всего, очень он легкий. Так, значит, птицу я, как всегда, кормлю дробленкой. Он даже на моего зангуча чуть не это самое пытался и на него прыгнуть. Так, и параллельно я подкармливаю их кукурузой. Те, кто хочет кушать дробленку, кушает дробленку. Кто любит кукурузу, перебегает на эту сторону. И благополучно они едят и эту кукурузу. Утки, как в анекдоте, бегают и туда, и сюда. И там хватают, и тут хватают. Одним словом, они голодными не остаются. Сегодня утро у нас солнечное. Погода такая хорошая. Ну, по утрам обычно бывает холодно. Несушки мои бегают, тут тоже летают, их обижают уточки. Перейдем к моське. У моськи беда, закончилось молочко сухое. То есть я, значит, очень сильно заболела, и супруг мой сильно гриппуем мы оба. И в магазин нам поехать было некому. И осталась моська без ЗЦМ, без молочка своего вечером. Магазин открывает в 9 утра. И вот я жду, когда будет 9 утра. И мы поедем, купим ей этот корм. На этот раз, молоко вернее, на этот раз я буду брать ЗЦМ без добавления семян льна. Вороновский он называется. Теперь уже не буду брать Вороновского, потому что уже все там, как в Молозево было, вот это вот состав вот этой вот Вороновского. Все, моська уже выросла, и ей теперь нужно уже другое, без состава, без семян льна в составе. Вот, смотрите, еле-еле проглатывают они. Сейчас я побегу за водой для них. Валом дробленки, всего много. Им хватает, бегают то туда, то сюда. Вот, поставила второе гнездо для своих кур, несушек и для уточек, потому что я заметила, что вокруг этого гнезда все время утка находится, и поэтому поставила еще одно гнездо и прикрыла вот так вот. Вчера ночью туда закинула я солому. Утром от соломы ничего нет, все это съедается.
Так, что у нас тут еще? Девчонки мои, телочки и бычки едят утром свой корм. Я жду, пока они доедают, чтобы забрать от них ведра. Вот, и слежу, чтобы они не опрокидывали. Вот, ведра я собрала. Все это я сейчас заберу, отнесу на свое место, потому что вечером нужно будет кормить их снова. И я не люблю бегать и искать эти ведра. Они должны находиться на своем месте. Голос у меня охрип, чувствую себя ужасно. Вот. Не хочет, значит, мой бычок. Вы заметили, не хочет он сена, а хочет он солому. Сено прекрасное, разнотравие, но не любит он. Так, мой зангуч, мой сладкий, стоит, караулит меня. Так, кашель страшно, конечно, у меня, я извиняюсь, мне пришлось прервать запись, так как кашляю я и чувствую себя не очень хорошо. Вот, что тут еще. Воду, как всегда, нам отключили. Я прям не нарадуюсь, что у нас есть этот колодец. Я счастлива, что он есть. Вот такую щель оставил для моего немца муж. И он через эту щель заглядывает во двор и контролирует все. В случае опасности он выбивает эту дверь и заскакивает, залетает за 5 секунд. Вот такие у нас сегодня новости. Нужно поставить ведра вот на свое место. Кукурузу дала. Она подъедает. Ой. Нужно мне кормить немца своего. Наверное, единственное, наверное, из всех, кто от меня чего-то не хочет. Даже если он голодный, он не просит у меня еды, он терпеливо бегает вокруг. И играет со своей баклажкой. Ну, эти, как всегда, доедают все. Всем пока, ребят.